всегда хозяйка. И если забегу на 5 минут в доме этом книжек этажу, кто из нас счастливее, скажи? Ты ли книжница святая, я ли женщина земная? Кто из нас счастливее, скажи? Две женщины сидели у огня, одна была похожа на меня, другая просто вылитая ты. Две женщины сидели у черты, а там за тем пределом, за чертой любви кружился призрак золотой. Я любовь искала на земле, много раз ступала по зале. Я нашла ее, и вроде хорошо мне в несвободе, в нежной протяжной кабале. Ты всю жизнь витала в облаках, вот уже сединки на висках. Отчего никто не знает, до сих пор не угасает отблеск золотой в твоих глазах. Две женщины сидели у огня, одна была похожа на меня, другая просто вылитая ты. Две женщины сидели у черты, а там за тем пределом, за чертой любви кружился призрак золотой. За тем пределом, за чертой